Полтавский тепловозоремонтный завод. Это партия, за которую мы будем. Это партия сильная. Это партия, которая дает конкретный результат. И в Полтаве это будет так, как и по всей Украине. Это партия настоящих патриотов. Это партия конкретного результата, правильных действий и не ожидание того, что кто-то что-то из-за нас, кто как не мы и кто как не для нас. Это партия будущего. Один за всех и, и все за всех одного. Потапского тепловоза ремонт должен быть. Данный БТР-70 находится в штате батальона Полтава. Он к нам пришел в нерабочем состоянии. Благодаря усилиям завода мы сделали, мы отремонтировали двигатель отремонтировали ходовую систему данного, данной техники, привели в надлежащий вид систему, систему водоснабжения. На данный момент типа, этот БТР-70 на ходу и готов выполнять все задачи, которые стоят перед нашими собратьями, которые выполняют свой долг по защите нашего государства. Как вы знали потом, что такая техника нуждается в ремонте, к как он обратился? К нам обратился командир батальона Полтава. Обратился, мы сразу же, сразу же согласились и взяли этот БТР в работу. Кроме этого, мы привели систему, покрасили его в защитный цвет и поставили систему защиты для системы защиты для того, чтобы меньше благодарность. Благодарность, да. Всех. Благодарность, нашему, э, благодарность нашему заводу. Батальон Полтава все, все бойцы. Все бойцы батальона Полтавы нанесли э, свои пожелания. Потому что броня крепка и танки наше места. И с нашей поддержкой батальон готов на многое. На сегодняшний день очень много говорят о том, что э, движение волонтеров уже не то, уже не так. Люди иссякли, люди не делают, люди устали, люди не хотят помогать. Это неправда. И на примере нашей политической силы, там, где собрались действительно патриоты, которые на сегодняшний день не думают о том, могут, не могут, перед ними стоит задача. Эти задачи выполняются. И я думаю, что бойцы батальона Полтава с нашей помощью смогут достичь быстрее победы, качественные победы. Враг будет побежден, мы освободим нашу землю. Нам не нужна московская земля, нам не нужны наши танки в Москве. Но нам нужны наши границы, наша Украина, единая, целая, в полном составе. И мы все для этого сделаем. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Валерий, фамилия моя Я являюсь членом политической силы партии УКРОП. Возглавляю центр реабілітації учасників бойових дій АТО, а також є співголовою Всеукраїнського Союзу ветеранів АТО Полтавської області. Спасибо. Щоб наші діти спали спокійно, щоб над нашим містом було мирне небо, для цього є надійна техніка, для цього є згрунтована команда і для цього буде певний результат. Да. Добро повоено буду его на территорию УВД полтавской области. Вот, для дальнейшей отправки в зону АТО вчера только состоялась ротация, поэтому люди уже выехали туда. Вот, поэтому я думаю, что в ближайшее время руководство УВД и батальона Полтава примут решение, в какой из дней отправится техника туда на территорию. Я, я думаю, Не представьтесь, будет... пожалуйста. Боротьев Виталий Петрович в ваша Да, да. Кандидат депутаты, депутаты. депутаты до Полтавской Минской Рады. Кандидат в депутаты до Полтавской Минской Рады. Спасибо. Я думаю, что э, эта боевая единица станет в строй в ближайшее время. То есть ребята, которые приехали на ротацию, они сейчас отдохнут. И, по всей видимости, когда будут вот выезжать на передовую, они уже уедут на эту боевую машину. То есть это боевая машина для следующей ротации, не для той, которая была Вопрос не в том, это же не значит о том, что если машина здесь, то там нечем воевать. Все есть, эта машина просто укрепит силы, ребят, укрепит боевую мощь нашего подразделения. Вот. Поэтому я думаю, сейчас они его заберут. Они там тоже есть определенные вещи, которые связаны только с боевыми моментами, то есть оружие и все остальное. Это все комплектуется. і він вийде на передову для виконання своєї землі збройно. Шульгар Ростислав Володимирович, старший інспектор акторателігна да, протиланка. Да, да, у вас вже було, були ротації так, в АТО? Так. І так. скільки їх було, і <рес> що взагалі можна... Ну, тільки що було небагато, було поки дві. Наступного місяця такого? Наступного місяця, мабуть, так. Розкажіть, будь ласка, які завдання доводиться виконувати? Ну те, що не є військовою таємницею, про що можна говорити? Що вам доводиться там робити? Взагалі, яка там обстановка, як сприймають українських військових? Українських військових сприймають здебільшого гарно, але бувають всякі випадки. Ви розумієте, що там територія не зовсім проукраїнська. Завдання завдання приходиться виконувати. Ну, скажімо так, що ставить керівництво перед нами, які задачі ми впевнено виконуємо. Там охорона громадського порядку? Ну, без... Так, точно, охорона громадського порядку, охорона спецоб'єктів, е, ну таке інше. В середньому скільки триває кожна ротація? Тому що вчора хлопці поїхали аж на 45 днів, а це напевно більше, ніж завжди. Так, це більше. Е, ну, Основним чином десь місяць, місяць. місяць. А, така техніка, яку сьогодні відремонтували, для яких цілей вона використовується? Що взагалі себе представляє? Такі така велика техніка, і чи дозволить вона укріпити ваші позиції? Безумовно, техніка дуже велике. Дякуємо, хочемо сказати, всім небайдужим, хто допоміг нам відремонтувати. Техніка, перш за все, це збереження життя особового складу, підрозділ, який там знаходиться на території АТО. Це основна, скажімо так.